Представители знака зодиака Весы. Весы, мои дорогие, здравствуйте. Таро-прогноз на январь 2025 года. Неожиданности и сюрпризы. Пасьянс, Таро-расклад. У нас сегодня две колоды. И первый – это пасьянс. И когда я его создавала, я так и задумка была. Имела я ее неожиданности и сюрпризы. И вторая колода – это уже Таро. Прорисовала ее великолепный психолог, таролог и с большим стажем. Колет Барон Рид, и карты подаются с позиции позитивной психологии. Вот давайте будем добрее к собственной душе и милосерднее к самим себе. Жизнь наша не бывает полностью предсказуема, и рассмотреть какие-то альтернативные варианты нам часто приходится. Что же нам подскажут карты маленькие с их рандомными значениями? Никогда не знаешь, что совпадет, что выпадет. Потом мы с вами дополним картами Таро, потому что я знаю, что есть как и любители пасьянсов, так есть и нелюбители. Я же вас хочу пригласить на второй канал Астро Испирационе, где тоже публикуются мои видео, и оставлю ссылку в описании под видео. Поэтому переходите, подписывайтесь, если интересны мои расклады. Буду благодарна вашим комментариям. Итак, что же для вас как неожиданности и сюрпризы в январе Весы? Итак, приступим. С чем это будет связано, с какими событиями? Пусть это будут приятные сюрпризы. Семейное счастье, по крайней мере, личная жизнь не на последнем месте, это точно. Это могут быть и вопросы дома, вопросы, связанные с родственниками вашего партнера, близкие, ваше самое окружение, дети, супруги, у каждого по-своему. И для тех, кто один или одна, это есть какие-то контакты или могут быть с таким человеком, с которым вполне вероятно, какое-то продолжение следует. Может быть, было какое-то знакомство, может быть и недавнее. Тогда я могу предположить, продолжение как раз-таки может быть очень добрым. Дважды добрым, потому что выпадает рыбка золотая, и это в целом символ благополучия. Для кого-то из вас поездки или много каких-то передвижений, перемещений. Знак рыбы как раз соответствует вот этим перемещениям. Или это благополучие, это получение денег. Или, в принципе, когда какая-то финансовая ситуация выравнивается, улучшается. Подарки могут быть. Ну, все те приятности, которые присутствуют в нашей земной жизни. Идем дальше. Неожиданности и сюрпризы для знака зодиака Весы. Пока не увидела совпадений. Смотрим дальше. Сияйте как звезда. Рост вашей популярности. Или в январе вполне вероятно. Для кого-то это придет через личную жизнь, у кого-то через вашу занятость на работе, через вашу деятельность. Звезда может означать как какой-то далекий план, ваши намерения и цели лет на 20, на 10, как по Плутону. И вполне вероятно, что тогда в январе будет закладываться база какого-то вашего далекого успеха. Или какой-то ваш проект, который тоже будет не однодневным, а скорее продолжительным. Это может быть как рост вашей экспертности, признание ваших заслуг. Это, в принципе, для вас нет ничего невозможного. Или это, если отношения, к примеру, были на расстоянии, вы можете продумывать о том, чтобы встретиться, продолжить какой-то союз. Или, по крайней мере, узнать друг друга, насколько можно доверять. Интернет-знакомством мне сложно очень судить. По мне, так это очень... Надо быть аккуратным. Но, значит, не теряйте бдительности. Но, по крайней мере, знать что-то наверняка вы здесь в январе сумеете. Какая-то ситуация, я бы сказала, для вас в январе должна проясниться. Ну, давайте посмотрим до конца, о чем нам тут расскажут карты.
А ведь правда, смотрите, у вас выпадает лестница. Когда я создавала, это как путь наверх. И в основном это какие-то ваши почести, заслуги. Или когда вы приближаетесь к реализации своего намерения, цели, желания. Словно вот эта звезда, как путь наверх, она становится ближе. Или какая-то ваша мечта. Она тоже уже в каком-то более обозримом будущем может реализоваться. Но нам не говорят, что это будет буквально в январе. Нет, конечно. Но есть и определенные свершения, которые, правда, у кого-то переезд, потому что совпадает у вас еще карта. Словно топографически вы будете для себя что-то просчитывать. Может быть, у кого-то в плане, если был переезд именно как место жительства, что очень символично по ретро-урану в Тельце в январе, как раз вопросы территории, земли и денег. Они могут быть в основе наших всех желаний, свершений. И если переезд есть, я могу такое предположить, что собирались вы в одно место, а вы здесь будете рассматривать какие-то другие варианты или искать эти самые варианты. Вас может что-то словно увлечь, захватить, заинтересовать. Вполне вероятно, тогда вы будете, просчитывать что-то. Да, просчитывать и даже изучать. Вот вам что-то придется. У кого-то языки изучать, кто знает. Вы собрались далеко, и вам важно, чтобы и вас понимали, чтобы вы понимали. У кого-то это так проиграется. У кого-то напрямую это может быть экзамены какие-то или учеба. Или какие-либо курсы, опять же, вот эта лестница, путь наверх. Получение новых знаний, чтобы получить новую должность. Иногда так тоже бывает. Но это все то, что не просто учеба ради учебы или любопытства, а когда вы в последующем можете переложить на практику и получить уже финансовый эквивалент. Это само по себе очень даже перспективно. Более того, смотрите, у вас совпало, если мы берем верхний и нижний ряд, молния совпадает, вот эти два значения. Ага, не видно. Я покажу, продемонстрирую вот так. Что это может быть? Это как какое-то внезапное известие или, вы знаете, Его Величество случай. Может быть какая-то оказия или не случайная случайность. Здесь, видимо, какой-то подарок, может быть, своего рода от судьбы, который открывает как раз двери в будущее для вас, правда? И вам будет важно что-то не упустить. Или у кого-то и банальнее может проиграться какое-то сообщение, новость, когда вам, может быть, и придется куда-то съездить, отправиться. Или когда вы сможете реализовать какую-то свою мечту, проект или какое-то намерение, цель. То есть это не просто извещение ради извещения или новость ради новости. Может быть, это будет связано с вашими какими-то намерениями, и вы попросту будете что-то корректировать. Корректировать ведь придется. Карта может и говорить о том, что коррекция какая-то в планах, она тоже у вас может быть в январе. Именно потому, что открывается какая-то новая информация, и значит, как обстоятельства где-то могут измениться, или какая-то ситуация для вас может измениться. Но все же у нас первой картой семейное счастье и рыбы. Поэтому это все ведет в конечном итоге к благополучию. Может быть, в жизни нашей что-то и приходит не совсем рационально. Поэтому, повторюсь, не упустить какую-то возможность. Понятно, не замечтаться, это тоже присутствует. Но и есть то, что мы, как чего-то не ожидали, а тут в нашу пользу как раз могут сложиться какие-то очень даже для нас перспективные обстоятельства. И пока вот я с вами говорила, просматриваю, ага, вот есть еще одно значение. Посмотрите, письмо, любовное письмо. И у кого-то проиграется, правда, какая-то важная бумага, может быть, приглашение, или ваши контакты с человеком на расстоянии, может быть, или признание в любви, или какое-то важное сообщение. У кого-то начнется именно сообщение. Посмотрите, если мы вот так вот переложим на события нашей жизни или на расстояние, да, событий. Сначала у нас выпадает подкова, символ семейного счастья. Потом, если мы рассматриваем, у нас совпадают как раз верхний и нижний ряд. Поэтому начало января и где-то концовка января – это как
какое-то намерение, дело одно, которому вы придадите большое значение. Ну вот это будет связано, я так вижу, именно с личной жизнью, по крайней мере для многих из вас. Ну, может быть, это и родственники, ваши дети, или родственники вашего партнера, там, ну, какая-то такая личностная ситуация. Ну, так вот, то, что у вас на начало месяца, наконец, у вас еще будет какая-то, ну, новость, или вот в плюс к новости и еще какое-то, ну, как любовного плана или личного характера, письмо, сообщение, информация, когда для вас, может быть, как раз вот эта лестница, путь наверх и откроется. Вы что-то можете обустраивать в начале или для себя прояснять какую-то обстановку. И вроде как уже благополучие, вы видите перспективы. Ну, кто-то, может, буквально деньги получает. Но новости какие-то, они у вас еще, как будто ситуация развивается, продолжает развиваться. И продолжение будет какое-то более такое скорое, трансформационное, ближе к концу января. Давайте мы с вами посмотрим на арканах Таро. Неожиданности и сюрпризы. С чем это связано? Достанем 3 карты. Итак, неожиданности и сюрпризы для весов. Ого, все серьезно. Аркан искушения. 15-й старший аркан. Что-то вы хотите совершить. Или у кого-то по части личной жизни. Это карта страсти. Это старший 15-й аркан. Где-то это материализм. Но все же в этой колоде это привязанность. Да, это материальный мир и благо. Но о чем нам говорит эта карта? Не выходить за пределы допустимого. Иначе игра переходит в опасность. Поэтому, с одной стороны, что такое пределы допустимого? Это нам самим еще не замечтаться где-то будет важно. Где-то хладнокровие, выдержку сохраняйте и контроль за тем, что говорят люди, как ведут себя, может быть, даже из ближайшего окружения. Какая-то последовательность есть событий или поведения конкретного человека. И именно это не должно ускользать в мелочах от вашего внимания. В целом это можно охарактеризовать как критическое мышление, которое вам совершенно необходимо в январе месяце. Может быть, чтобы не упустить какую-то возможность, а может быть и не попасться на какую-то удочку тоже. Все же этот аркан, он где-то как предупреждение. Искушение есть, материальные блага как будто тоже приходят, есть. И вроде кажется что-то безоблачным, но допустить, что это может быть какая-то игра. Поэтому вот я говорю, если отношения на расстоянии, например, берегите себя, будьте внимательными, где-то большими реалистами будьте. И правда, вот я сейчас увидела, звезда, у кого-то может быть путешествие очень далеко, а ведь у нас еще и дорога совпала. И оба этих значения как раз и говорят, с одной стороны, о далеком перемещении или какой-то далекой поездке, или о том, что вы намереваетесь как раз куда-то переехать или поехать далеко, и будете что-то продумывать в начале месяца постепенно. Какая-то ситуация у вас прорисовывается, и вроде как вы видите уже перспективы, но, видимо, ближе к концу месяца придут еще какие-то новости, может быть, какие-то сообщения, и какая-то ситуация у вас прояснится и еще больше. Вы можете изменить, кстати, планы в конце месяца или где-то скорректировать. И они могут отличаться от тех планов, которые были в начале. Такое тоже допускаю. Так, и неожиданности и сюрпризы. С чем это связано? Вторая карта, 4 воды. Иногда мы по этой карте меняем направление. С другой стороны, по этой карте, именно если мы говорим об этой колоде, то здесь нам говорят о самоанализе, кстати, о сновидениях и о том, что может быть какая-то пауза. И где-то я говорила, начало и конец месяца могут отличаться. И вполне вероятно, середина где-то месяца, к чему все идет или с чем это будет связано. Какая-то может быть остановка, когда вы уже думали что-то словно вот-вот решится в начале месяца, а где-то в середине будет небольшая пауза. Или
будет какой-то факт, может быть, или какое-то событие, когда вы сами можете что-то передумать. И вот как вот эта карта, будете менять направление. В последующем придут еще какие-то новости, и вполне вероятно тогда вы пересмотрите свои намерения и цели. Здесь будет у каждого по-своему. То есть месяц сам по себе насыщенный. С чем же неожиданности и сюрпризы связаны? А вы правда тут можете что-то передумать, потому что вот смотрите, мы как будто по аркану искушения ждем чего-то многого, большего, скажем так. Но потом следует какая-то остановка, и это может быть, ну или как напоминание нам какой-то прежней истории, когда мы более останавливаемся для того, чтобы быть более таким конкретно сосредоточенным или не попасться на какую-то удочку, или в какую-то ловушку. Вот может быть такое, именно с учетом этой колоды. И мы можем принять во внимание или обратить внимание, или заметить какую-то игру, или чью-то игру. И вы можете передумать, вы ведь тоже можете передумать. В зависимости от того, что вы намеревались сделать в начале месяца, и что вы надумаете, или к какому итогу вы придете в конце января. По десятке огня мы больше сохраняем себя. Эта карта уже более рациональных действий, потому что эмоциональное выгорание или как было какое-то желание, мы очень чего-то хотели, а сейчас реальность открылась с какими-то новыми пунктами или с какой-то новой конкретикой. Эмоциональное выгорание, с одной стороны, это тоже благо, потому что это те энергии, которые нас заставляют куда-то не торопиться. Мы понимаем, что мы можем взять на себя слишком многое. И потом вопрос, унесем ли мы. И вполне вероятно, что для вас это может быть временем, когда вы с чем-то распрощаетесь. Вот такое я могу предположить. Причем это сделаете вы сами, рационально. Потому что либо утратите к чему-то или к кому-то интерес, вполне вероятно и так, или у вас что-то вас заинтересует совсем другое, или реальность для вас, она как-то по-другому открывается. Давайте посмотрим, к чему же все идет. Аркан искушения. Вы знаете, тут, наверное, для того, чтобы не замечтаться, будет важно по аркану первосвященник, это прообраз Иерофанта, все делать по закону. Для того, чтобы не попасться на какую-то удочку, быть самим более рациональным, любой вопрос или любое намерение ваше или чье-либо переводить в более конкретную плоскость закона конкретно. Если были прежние какие-то предложения, обещания, переложить это на реальность и посмотреть, насколько человек готов вкладываться, если мы говорим о личной жизни, к примеру, на расстояние. Или что это будет в конкретных действиях человека. Чтобы не было для себя какой-то неопределенной двойственной ситуации, или, как мы говорим, не попасть в какую-то зависимую ситуацию или в качелеобразные, например, отношения. Такое я тоже могу предположить. Или конкретно, может быть, даже по работе. Нам обещали какое-либо содействие или перевод, допустим, на новую должность, а здесь, может быть, совершить какой-то важный разговор, чтобы понимать, насколько готов руководитель, к примеру, прописать на бумаге ту сумму, которую нам была обещана на словах, или переложить, если на личную жизнь, на отношения или какие-либо разговоры, намерения с каким-то вторым лицом, третьим, да, ну вот с кем вы договариваетесь, с вашими партнерами в целом, переложить, опять же, на реальность, на документы какие-то, на то, что принято в нашем обществе, чтобы, опять же, прояснить на берегу, насколько далеко готов зайти человек или насколько далеко готовы с вами продолжать какое-то сотрудничество. Давайте посмотрим, к чему же все идет. Да, по этой карте у нас как раз и бывают традиции. По этой карте у кого-то может проиграться, как и бракосочетание, может быть и венчание. У кого-то, я могу предположить, по 15-му аркану может быть и разводы тоже. Или, скорее всего, ведь это не новая ситуация, это то, к чему все идет. Это что-то продолжается или продолжает развиваться. Поэтому, если и была какая-то игра, она у вас тут прояснится, больше будет какой-то реальности, которую вы узнаете.
Или даже если вы хотели решить какой-то сложный свой вопрос, который был связан с буквой закона, по крайней мере, к чему все это идет, вы что-то проясните, правда? К чему все идет? Терпение, аркан, или аркан умеренности мы называем, какая-то ситуация быстро не прояснится, и может быть вот эта вот карта четверка воды, которая у нас ложится вверху, как раз и говорит, что пауза какая-то совершенно необходима. Давайте посмотрим, к чему все идет. Десятка огня у нас вверху. Двойка воздуха. Ну, правда, вы какой-то выбор будете делать. И выбор вы это сделаете очень правильно. Это выводы наши по двойке воздуха. Где-то основанные на опыте. И это, опять же, нам говорит карта. Мы куда-то словно шли и заходим в тупик. И нам теперь очень важно не спешить. И все то, что я говорила до этого момента, правда, двойка воздуха или двойка мечей, мы делаем какой-то важный выбор. И это нельзя делать на эмоциях. Хладнокровие, выдержка. Может быть, как раз это пауза какая-то, которая может быть, но это я предполагаю, в середине месяца. Тут у каждого будет плюс-минус какой-то свой срок. Или, может быть, это пауза в отношении, по отношению, точнее, к вам конкретного человека. Или, если это по работе, как отклика руководителя конкретной организации. И вы за это время тоже сумеете провести определенный баланс в своей душе, в своих намерениях, насколько вы далеко готовы зайти или насколько вы готовы довериться кому-либо конкретному или тому, что вам обещают. Давайте посмотрим, что же будет дальше, где-то с заходом на февраль. Королева воздуха. Очень люблю эту карту, потому что это карта интеллекта. Это, кстати, карта красноречия, когда мы можем отстаивать свою позицию, и мы подберем нужные слова. Это очень сильная самооценка и карта мудрых решений. Это организация собственной жизни по-новому, когда мы абсолютно точно себе не навредим. Вот смотрите, первый аркан искушения. Дальше у нас про законы, про порядок, про традиции говорят. В конечном итоге мы выходим более мудрой и сильной личностью. Да, могут быть какие-то события, мои дорогие весы, в январе, когда вы что-то передумаете. Вы именно проанализируете, вам не захочется, знаете, игры в одни ворота. Ну, это такое выражение, когда вроде бы мы в чем-то и участвуем, а потом мы понимаем, что много действий сделали впустую. И мы останавливаемся для того, чтобы увидеть какое-то новое направление. Не хочется из нуля в рогожечку, хочется вам результатов. И вот в зависимости от того, какой результат вы будете видеть в январе, или каким он будет где-то на середину месяца, скорее всего, что-то вы будете определять уже в конце, с заходом на февраль. Что же будет дальше, в конечном итоге, после паузы? Вывод сам по себе, 20-й старший аркан. Здесь называется карта зов. А вообще это карта страшный суд. Суд вовсе не страшный. Это избавление от боли, избавление от страданий. Но в этой колоде это другая немножко трактовка. И здесь нам говорят об истинном успехе. И значит, точно какой-то успех у вас будет. Да, он может отличаться несколько от первоначальных планов и намерений, но вы, мои дорогие весы, собой останетесь довольны. Значит, как минимум в каком-то пункте вашей жизни вы с чем-то очень правильно разберетесь. И может быть вот это какая-то пауза, или даже если это идет задержка по документам, или, ну, как обстоятельства, вы хотели бы что-то прояснить быстрее, или обустроить какое-то дело в более узких временных рамках, то вам тут судьба помогает. Не торопите саму судьбу. Она вас проведет по более нужному фарватеру. А вам как раз нужно плыть не против течения, а где-то внимательно по этому течению. Или по тем событиям, по ситуации, по сути дела, которая будет складываться каждый день января. Что же будет дальше? Эмоциональное выгорание или двойка воздуха, выбор.
Паш воздуха, все то, что я говорила где-то по двойке. Это правда, какие-то важные выводы вы будете делать. Причем какой-то опыт вы свяжете воедино. Может быть, тот опыт, который был у вас какой-то предыдущий период вашей жизни, но он вас закалил, сделал и мудрее, и сильнее. И вы здесь теперь точно не захотите, как обманываться, например, да? Или в чем-то ошибиться. Стечение обстоятельств или важные события, которые могут вам прояснять какую-то обстановку. Может быть, придется где-то пересмотреть даже ваши взгляды, вашу жизненную парадигму для кого-то придется пересмотреть. В конечном итоге, может быть, не совсем и простой для вас, может быть, месяц январь, но это открывает новое качество жизни через новое сознание самого себя, через какие-то очень важные выводы, может быть, и прощание с чем-то. Но, видимо, сделать это совершенно необходимо, потому что вот эта высокая самооценка, как и избавление от болей, и выбор какого-то правильного направления, он у вас начинается в январе, потому что уже какие-то планы вы точно для себя составите лет на 10, на 20. Перекладывайте на себя, мои дорогие весы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.